Кенгуру, ты мой печальный младенец, целыми днями ношу тебя с собой. Хорошо, когда ты спишь, тихо посапывая, и совсем не шевелясь. На это время я как будто забываю о тебе, и тебя как будто нет у меня. Спина выпрямляется, словно она в корсете для выправления осанки. Талия становится тоньше, я прокидываюсь назад, чувствуя пружинищее прошлое, которое большим разноцветным мечом поддерживает мою спину. Мои глаза поднимаются вверх от земли и смотрят немного вправо, туда, где будущее, пытаясь разглядеть его контуры. Ну вот ты проснулся, ты зашевелился. Нужно ослабить ремень на талии. Ты же в моем кармане на животе. Я превратилась в сумчатое. Сама не заметив, как стала кенгуру, я обросла мехом или мхом, чтобы тебе было тепло. Моя спина согнулась, а глаза смотрят вниз на тебя. Как ты там? Удобно ли тебе? Не голоден ли? Тыкаюсь в тебя своим теплым и влажным носом. Улыбаешься? Доволен? Вылизываю тебя своим шершавым розовым языком. Вгрызаешься в мой торчащий для тебя сосок, источающий мед и млеко. Чего же еще? Мои глаза косят вниз и влево. Это верно, они хотят разглядеть прошлое, из которого ты. Почему ты не вырос за это время? Почему, просыпаясь, ты забираешь все мое время и всю мою жизнь? Кенгуру,